С вами зоомагазин Монокиса, и это обзор на миску Ноби Cartoon 160 мл для кошек и собак мелких и средних пород. Данная миска имеет красивую и удобную подставку в мультяшном дизайне и классическую стальную миску объемом 350 мл. Подставка прорезинена, что предотвратит нежелательное скольжение. При выборе миски для собак обратите внимание на размер морды собаки. Диаметр данной миски 14 см. Для комфортного употребления пищи миску следует брать на порядок шире. Для понимания объема миски сейчас на видео представлена миска с одним стаканом корма.